Давайте я вам научу, как правильно сварить рис на пару. Нужно рис и пар. Это две, две, две моменты очень важны. Берем, например, жасмин. Он длиннозерный. Он очень вкусный. Вообще очень ароматный, когда на пару. Берем какую-то чашку. Где-то там половину берем воды. Вода должна быть холодной. и кладем две дозы вот такие же ну воды. Раз, два. Я же с ним сказал, это был басмати. Нашлись басмати. Так, немножко аккуратно перемешиваем. Закрываем крышку и на самый медленный огонь, пока вся вода не испарилась. Когда вода полностью исчезнет и рис еще не сгорел, это очень важно, наш рис готов. Берем вилку или ложку, посмотрим, проверяем. На дно не должен быть не то благо, не какая-то вода. Быстренько снять с огня. М -м -м -м, моя, вообще. На дно нет воды. Китайцы такого рода риса используют как база для, для обеда. На основе берут вот такой рис, который без соли, и кладут сверху блюда другие блюда с соусиками и едят вместе. Что-то очень похоже делается в многих других стран Азии, как Индии, как в Японии, Корее и так далее, Индокитай. И также готовятся все остальные виды риса, кроме, кроме риса для ризотто, который очень у них очень много крахмала, и у них так не получится. И дикий рис, который варится намного дольше, поэтому нужна больше воды. Зависит от риса, вода может быть чуть-чуть больше или чуть-чуть меньше. Один к двум это просто большой ориентир. Если у вас есть любимый рис, вы попробуйте, попробуйте один к одному. Вот, и посмотри, как, как, как он получается. Если хотите, чтобы было более алденты, кладите чуть-чуть меньше. Если наоборот это не хватит, то чуть-чуть больше. Поиграйте с этим делом, и у вас будет всегда идеальный рис. Дамы и господа, приятного аппетита.